Минуточку внимания. В этом зале есть один человек, который всю свою жизнь мечтал попробовать сыграть на скрипке и почувствовать себя артистом. Давайте ему поаплодируем. Его зовут Алексей. Пока зрители аплодируют. Подожди. Мама готова? Камера готова? Зрители аплодируют? Все. Держишь, ты же начинающий артист, я буду тебе помогать. Договорились? Алексей, знаешь, что самое главное для артиста? Знаешь? Это долго учиться? Ну это тоже. Главное, чтобы там ни было на сцене, всегда с удовольствием, красиво, долго кланяться. Да? Это он может. Молодец. Красавчик. Алексей, эти аплодисменты тебе.